Вітаю, друзі, ви на каналі Паралельні світи. Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язку з нами астролог Влад Рос. Влади, я вас вітаю. Давайте почнемо з традиційного мого питання, болючого, тому що воно стосується абсолютно всіх українців. Все ж таки, коли нам чекати масований обстріл України? Які регіони та міста чекає найбільша небезпека від росіян? Ну, можу вам сказати тільки одне, що Київ на те неділі відпочиває. Можете спокійно, дорогі київляні. наконец-то поспать ночью, вот, высыпаться даже. да, угу. Потому что главная ПВО Америки к нам приехала под названием Кит Келлах, который будет отражать все массированные, массованные удары, которые только могут быть по Киеву, Киевской области. Но у вас был самый прогноз, буквально вчера я на своем канале его давал по кривому рогу. Я сказал, что будет очень массированный обстрел, и он совершился. Поэтому, дорогие друзья, кто знает, что нужно подписаться на канал Влада Роса, чтобы знать самые быстрые новости, да, куда чего может происходить, то в э, есть такой э, у меня канал, а также мой сайт, Латросска у меня», где можете заказывать у меня на натальные карты, годовые соляры всегда к вашим услугам. Ссылочка под описанием этого видео. Так вот, э, будут кошмарить другие города, которые они раньше не кошмарили. И сейчас это может быть, вот сейчас они и затронули, сейчас могут быть опять повторы Черновцов там. Они могут там бить по житомиру, по ровно же еще же не, это не, не, били. Вот. Поэтому средняя и западная Украина сейчас будет в большей степени центральная. Да? Вот Черкасы страдать могут, опять Черниговская область. А, причем они точно будут избирательно выбирать там два три города на ночь, где они будут над ним издеваться. А, поэтому в меньшей степени сейчас будут издеваться над теми городами, над которыми они раньше издевались. Это Одесса, это, значит, Днепр там или их, значит, уже сейчас они разбомбили Харьков и Сумы, значит, эти в меньшей степени будут города, но зато другие города, которые они давно не трогали, Хмельницкий типа, да, то есть вообще uh -huh. город может опять по Черновцам ударить. Ну вот это замечательные у них ситуации могут продолжаться. Но интенсивность обстрелов будет не, не столь велика, как была буквально еще до заявления Дональда Трампа, как он гахнет по Москве и по... Санкт-Петербургу. Почему? И спросил он у Зеленского, почему он до сих пор не бьет. Поэтому интенсивность резко ухудшилась. И слава тебе, Господи, для нас. Ну, а на своем телеграм-канале я говорил, что это более-менее спокойная неделя. Поэтому подписывайтесь на мой телеграм. Латрос Астра есть такой телеграм. Где у меня лунный календарь на каждый день. И я сказал, что более-менее спокойная такая неделя. Но все равно будет обстреливать. Не будет столько массированных дронов, как обычно. Они это любят там по 700 вот на этой неделе будет у них точно там 80-100-200 дронов, но будут лететь в какие-то определенные моменты и ну, уголки нашей страны. Поэтому в большей степени те города, которые еще не обстреливались. Они вот можуть именно на цій тижні бути. Які дати другої половини липня, все ж таки, будуть найнебезпечнішими для українців? Я так розумію, що після того, як Кірке поїде зі столиці України, Києву треба чекати удару, правильно? Зараз Біла луна, ангел-хранітель, хранитель з сонцем – це столиця України. Вона вот, з аспект аспекту вот, 17, 18, 19, 20 юля, потім звичайно. новое правительство избирается вот прямо сейчас, которое должно принести нам свет и новую Юлю. Как видите, мой прогноз был, и на вашем канале я тоже об этом говорил. Я всегда говорю, что будет новая июля. Так, и так. будет вашим новым премьер-министром. видите? Поэтому, дорогие друзья, обязательно связывайтесь со мной по вайберу, по WhatsApp, по 38-63-524-63-24, и я вам всю вашу судьбу расскажу. А, и вот это, значит, соединение у нас заканчивается буквально на следующей неделе 20 и уже 22, 23 июля сложная ситуация. А вот когда действительно Киев могут уже исторически начать опять бомбить по новому да. и центральные регионы нашей страны, в том числе, а в меньшей степени будут страдать уже, значит, такие города, как Одесса, да, то есть уже их не сильно будет трогать там или Николаев, да, в меньшей степени Чевсон, именно юг Украины более-менее защищен вместе с Киевом на этой неделе, а вот на следующей неделе может опять начаться Армагеддон в Киеве и в Одессе. Зрозуміло вас, друзі, будьте обережні, не нехтуйте тривогами і ходіть в укриття. Звісно, що Дональд Трамп пообіцяв нам зброю. По перше, коли прийде перша допомога від сполучених штатів, коли нам її чекати, ці обіцянки від Трампа. І по-друге, чи в зв'язку з цими поставками чи зможемо ми розраховувати на якусь деокупацію регіонів, тих, наприклад, Херсонщину, Мелітополь, Бердянська, Енергодар, Збрійсько-атомну електростанцію, наприклад, чи можемо ми на це надіятися? А, ну, деоккупация это может уже происходить уже буквально после свержения Лили Путина. А, в общем, сейчас будет происходить в Москве очень интересная ситуация. Дональд Трамп дал, в общем, буквально 50 дней на то, чтобы Лили Путин либо согласился на его условия, либо должен быть свержен. вот поэтому как в ближайшее время все это может быть как бы происходить, вот такая вот ситуация. Ну а деоккупация может уже происходить буквально уже после свержения Лили Путина. Я всегда говорил, что годы, связанные, значит, э, э, значит, э, когда происходит вот такая вот ситуация, и соединение Сатурна и Непонова, точнейшее, вот оно сейчас у нас в июле происходит, будет происходить у нас еще в феврале 2026 года, ну и как раз будет заканчиваться год змей, когда именно все диктаторы вместе со Сталиным, э, значит, вместе с Николаем II, они свергались именно в эти годы. Поэтому, мне кажется, осталось не, не так долго жить этому Значит, правлению, правлению путинскому режиму, поэтому в ближайшее время будем ожидать это. Если все думают, что опять какие-то сроки дает Дональд Трамп, опять он не наш, вот, другие говорят, что наш. Но могу вам сказать только одно, он дал 50 дней, 50 дней для того, чтобы одумались в Москве и все-таки как-то свергли нынешнее правительство, чтобы оно переформатировалось и чтобы был новый премьер-министр. Ну и свергли наконец-то Лели Путину. А если они этого не сделают, да, то будет полностью снято все эмбарго нефти с Ирана, Иран зальет все нефтью, а после чего будет полная эмбарго нефти против Российской Федерации. И оно может состояться как раз, как раз 1 сентября, когда Сатурн войдет в зодиакальный знак рыбы. Скажіть, будь ласка, чи за ці 50 днів, які Дональд Трамп дав на роздуми чергові Путіну? Чи приїде нам допомога від Трампа? Все ж таки, чи це затягнеться на більший термін? Ви прямо як в воду глядіть іменно через 50 днів к нам поступять і патріоти в калічістві ні сімнадцять штук. Вот просто у Дональда Трампа расплываются, как всегда, цифры. У него вместо того, чтобы, ну, за всю историю, что нам передала Америка, это было 36 миллиардов долларов, вместо 350 миллиардов, которые mm -hmm. у нас. Поэтому 17, значит, комплексов превращается, превращается в три комплекса. Неприемно, честно говоря. Да, и все они будут переданы нам, конечно же, после 50 дней. Не раньше, дорогие друзья. Дональд Трамп идет до, до, до сих пор эту игру, он говорит, что Путин не убийца. Uh -huh. ну, с, с точки зрения его, когда он говорит не убийца, значит, он уже думает, что он убийца, понимаете? Потом он говорит, что вот он все нарушил, но я еще с ним не кончил, понимаете? Ну, не знаю, как между мужчинами такое можно говорить вообще. Но, видимо, он с ним хочет кончить именно в начале сентября. Причем выпадает дата 3 сентября, как подпел Фифушин. Шуфутинский, вот, и снова 3 сентября, ровно столько он ему дал. Ну, там конец Второй мировой войны связан с этой датой, это конец. И, конечно, Беслан, дорогие друзья, опять розовой нитью, mm -hmm. черной нитью проходит Беслан 3 сентября 2004 года. Поэтому все к нам придет, приедет именно после 50 дней. Но Дональд Трамп еще сказал, что он в любой момент может отменить 50 дней. И точно так же поступить, как с Ираном, может быть, на 48 восьмом дне. И обрушить все тамагавки, которые только есть, значит, на Российскую Федерацию. Тем более Германия начала усиленно закупать вот эти значит, шахты, из которых можно их запускать. Понимаете, дорогие друзья, уже эти тамагавки uh -huh. у Америки. Не да. могут нам передать их в любой момент. Потому что тамагавки, они корабельные ракеты но они передают нам такие наземные устройства, вернее Германии пока, что можно бить ими, значит, по Урал вагонзаводу, понимаете, убить там где завод шахедов, просто полностью уничтожить в Казани, да, там ну, в Казанской области, там вот, да. все пороховые заводы нужно все это будет поуничтожать. поэтому время честь сентябрь месяц, как я вам и говорил. Значит, лунное солнечное затмение именно там. Именно в сентябре месяце может разразиться Третья мировая война, наша четвертая гибридная. И именно там мы увидим весь жах, ужас всего, что только может быть даже до применения тактического ядерного оружия. Зрозуміла вас. Хочу обговорити з вами ще одну новину, зокрема про те, що Володимир Зеленський підписав закон про подвійне громадянство. Давайте в цій ситуації як слід розберемося, тому що ем, в чому плюси і в чому мінуси від цієї події, як це позначиться загалом на Україні? Як ви вважаєте? Ну, моя подружка живе в Вашингтоні, вона вже давно має американське громадянство, От, в общем, вона не відказалася від українського, тому що, наприклад, така країна, як США. Довольно-таки не смотрят за этим. Другая моя подружка была в Германии, и там очень пристально смотрят за всем этим. И прежде чем давать гражданство Германии, они же смотрят законы Украины, нужно отказаться от гражданства Украины и прекратить его. Поэтому по-разному смотрят в разных странах. Но теперь моя подружка в Германии сможет стать гражданкой Украины. А та, которая живет в Вашингтоне, может спокойно себя чувствовать, что она э, что-то не нарушает. Да. И, и, в общем, она э, с таким же позитивным настроением. Она никогда не хотела перестать быть гражданкой Украины. Вот снова э, уже официально стать гражданкой Украины и по этому паспорту приезжать к себе на родину, возвращаться. А то си, Или, например, она сейчас подумывает о, о, ужасающее, что сделал Дональд Трамп в своей стране. У нее Летит медикей, ее страховка, и она хочет переехать сейчас в Европу и стать беженкой из Украины. Да, да, для некоторых американских граждан это супер классно переехать в Европу и получить медицинскую страховку на шару, да, благодаря украинскому паспорту. короче, это супер классно именно для иностранных граждан, в меньшей степени для нас, дорогие друзья, кто является гражданином Украины, не имеет второго какого-то гражданства, ну, либо думает, что могут какой-то заполучить впоследствии, не, тем не менее не теряя свои э, корни с Украины, Поэтому это суперпозитивная тема, и самое главное, что ни один россиянин не может получить украинское гражданство. Это самое главное. Это точно. Еще а, хочу понять, как будет развиваться мобилизация в Украине, чи прекратится бусифікація, против якої выступает большинство населения? Ну, у нас поменялся сейчас, значит, министр обороны, я думаю, <laughs> ничего не изменится, потому что какого-то своего мнения Шмыгаль не будет иметь. А видите, я про Шмыгаля говорю, тот, который был министром, пошел на понижение, мол, сел теперь на военные потоки. А вы знаете, что с сесть на военные потоки? Это можно иметь гораздо больше денег, чем быть премьер-министром. Поэтому он согласился знаете? в чем дело. Там же не разбериха полная, куда, чего, какая помощь идет, где что перераспределять, помните, яйца по 17 гривен и так далее. Угу. А, ну, по крайней мере, что можно сказать про нашего бывшего премьер-министра, да, вот. а что все-таки он, в отличие от Умерова, все-таки он конкретно может все это распределять и четко действовать. Вот. Ну, при нем, наверное, все продолжится, и до 5 ноября ничего не поменяется, у нас нет денег нанимать людей, как в Российской Федерации, которая сидит на нефтегазовой игле, по 30-40 тысяч долларов за контракт первоначальный, поэтому будет и дальше продолжаться, к сожалению, бусификация. Зрозуміло, на жаль, звісно, що але ми бачимо ще певні темні справи, які коються в верхівках політичних діячів. Зокрема, от буквально українському військовому журналісту та громадському діячу Віталію Шабуніну обрали запобіжний захід до 20 серпня, і його нагадаю для тих, хто не в курсі, його підозрюють в ухиленні від проходження військової служби, а також у шахрайстві. Як буде? развиваться ця справа далее и чудесно ця ситуация справа рук офису президента ну на это может ответить харар это конкретный четкий точный вам ответ на заданный вопрос поэтому дорогие друзья с любой точки мира можете связываться со мной какие-то у вас сложности трудности консультацию всегда вам даю и такой символ домашние птицы вылетают из ограждений одна из них находится на земле другие в воздухе и беловолосый старик как окружен счастливыми детьми и внуками. Не будет он сидеть в тюрьме от слова совсем и никогда ни разу. А -а -а. Поэтому могу поздравить Шабунина. Сделают все так, что ни разу не сядет он ни в какую тюрьму. Вылетит, вылетит как птица из любого ограждения. От знаєте, ми тільки що говорили про, начебто, пониження шмигаля та і перехід його на іншу посаду. про те, що е, хочеться обговорити ще назначення Умерова, зокрема, послом України в Америці. Чи є це свідченням того, що його роботою були незадоволені і чи е, його фактично також понижують в посаді? А слушайте, ну он ну усчастлив, вы даже не можете себе представить, Зеленский всех осчастлив. <свят> Умиров уезжает к своей семье, которая давным-давно живет в Америке. <свят> как вы думаете, в субботу-воскресенье, каждую субботу-воскресенье он будет видеться со своей семьей? Потому что он будет выезжать каждый раз на уикенд и будет видеть счастливых своих детей, жену, он истинный мусульманин, там все дела. Ну и к его росту уже все привыкли, говори там, в общем он уже на виду там, но ну, а Зеленский его дому дав давно недолюбливал, поэтому отправил в ссылку. Все счастливы, <laughs> все довольны. Ну и Умеров, он, в отличие от Шмыгаля, он вообще очень плохой инструктор, вот что-то вот какое-то хозяйством заниматься, это не для него. А вот Шмыгаль в этом день. Uh -huh. А повертаючись до початку нашого ефіру про візит Кіта Келога в Україну. Він досить довго тривалий. По перше, яка його основна місія? А по-друге, що все ж таки Україна отримає з цього, що це нам дасть, ну саме головне, он приїхав к нам. Ревізор тоді хто не читав російську книгу. Та Чичика да, там ці діла того, того. Поэтому у нас под него міняється правительство, него міняється все, новий. И министр иностранных дел теперь да умеров, uh -huh. вот все под него делается. Ну и он проверяет, куда уходили деньги военные, как они распределялись, где чего кто украл там и так далее. То есть приехал ревизор и он целую неделю в американском посольстве будет все делать эту полную ревизию. Именно для этого он приехал, чтобы посмотреть, где наворовали, где украли, какая коррупция, что надо изменить там и так далее, что надо. Да, но он, конечно, вместе со своей дочкой очень сильно болеет за нашу страну, за нашу Украину. Поэтому ни разу от слова совсем он не встречался ни с Лавровым, ни с другими представителями Российской Федерации, которые на него поставили черную метку. Поэтому прекрасный человек приехал к нам в прекрасный город, нашу столицу Украины. И самое главное, что происходит перезагрузка отношений сейчас с Америкой. И вот сейчас, наконец-таки, Трамп на стал нашим. И я всегда говорил, что как только станет ретроградный Сатурн 13 июля, резко все изменится, поворотно. Сатурн — это лобка стереотипов. Это, Сатурн — это символ значит, крушения, изменения. И я могу вам сказать конкретно, именно на стадионе, где встречались с Челси, значит, и ПСЖ, это Кубок мира, там был присутствовал Трамп, после этого он летел на самолете и журналистам сказал, что все, он недоволен Российской Федерацией именно 13 июля, что все, он меняет политику, что он даст много оружия Украине, что он будет продавать это оружие, ну и самое главное, что такой перелом произошел 13 июля, что победила не та команда, которую все считали фаворитом, это ПСЖ, лучшие игроки мира, и главная звезда, там у них Дембеле, которая может получить золотой мяч. А победил Челси, за которого болел Дональд Трамп, и, как говорится, значит, какая-нибудь золушка стала принцессой. Поэтому Украина стала золушкой, она стала принцессой, и я вам хочу откровенно сказать. 13 июля значит, Украина Начала побіждати, я можу сказати більше Україна побіділа веде войні проти Росії тринадцятого юля. Так да розвернувся Сатурн за діакальна в, в знаків вот ви кажете, що Трамп змінив свою думку, переналаштувався, видав купу своїх заяв президентських стосовно і Росії і Путіна. Все ж таки, чи може це означати, що він готовий розірвати будь-які стосунки з Путіном і, взагалі, будь-які взаємовідносини з Росією? Да, конечно, тем более пропал куда-то Вичков. Где Витьков, дорогие друзья? Где этот гений вообще взаимоотношений, соглашений да, с Москвой? Угу. Его засунули, понимаете, в заднее место. И ему теперь уже Дональд Трамп не доверяет. Теперь, конечно, Дон Рубио всем рулит. Кто не знает, Рубио ненавидел всегда Российскую Федерацию, он ненавидел всегда, значит, социалистов, коммунистов. А он и его семья иммигрантов из Кубы, и, у него, и он персона грата в Москве. А это, как вы знаете, Госдеп, он возглавляет Госдеп Америки и является, конечно же, главным советником Трампа по международным отношениям. Он ненавидит Москву, поэтому Рубия всех там переиграл, и мы уже там не видим ни московитины никакой, имеется в виду Маска, ни других предателей и соратников, значит, уничтожение Украины в пользу России. Дорогие друзья, могу вам сказать больше. Значит, я увидел победу нашей страны именно после значит, 13 июля, после ретроградности Сатурна в знаке Овна. И самое интересное, что именно 1 сентября он выходит в зодиакальный знак Рыба. А Рыба — это нефть и газ. Сатурн — это закручивание гаек. Поэтому нефтяное эмбарго и газовое любое Российской Федерации может быть уже в сентябре. Алло, почему все же Трамп не дозволяет нам быть по Москве? Да нет, слушайте. Мы когда слушаем Трампа, когда он говорит, что Путин не убийца, значит он убийца, понимаете, в чем дело? А когда он говорит, что значит он это не, не позволяет бить по Москве, значит дозволяет, понимаете, в что... чем? У него уже уже крикуха возникла в Америке. Трейштокер. Ну вы же понимаете, это пусто брех плюс пусто слово его слушать не uh надо. -huh. Вообще его надо еще переводить, что он имел в виду с его какого-то сложного английского. Хотя он сказал, что президент Либерии прекрасно владеет английским языком. Он удивлен, почему так происходит. Все ж таки, чи може війна в Україні закінчитися е, прям таки раптово? Дже деякі ваші колеги зокрема кажуть, що в Україні бойові дії припиняться і, взагалі, відкриється фронт у Європі. Чи може бути така ситуація в майбутньому? Ну а фронт е, може відкритися неожиданно в до на тому що там сонячне лунне затміння на Балтійські страни можуть напасти аж. Е... шовинисты из Московской Федерации. Но если мы пару раз ударим очень конкретно тамагавками, скорее не тамагавками, а нашими трембитами или у нас есть сапсаны прекрасные, да? mm -hmm. уничтожим всю их логистику. Видите, уже они там выселяют людей из Москва-Сити, то есть компании переходят на внутренний режим какой-то, по комнатным, у себя квартирами где-нибудь располагаться. Август месяца — это самый ужасный месяц, всегда для Москвы, Российской Федерации и Советского Союза. В августе полетит все, что у нас есть на Москву и на Санкт-Петербург. А Дональд Трамп нам дал белый свет на это дело. Зелено светло. Да, ну зелено светло, да. И самое главное, что те, ракеты, которые раньше назывались Таурус, они у нас соберутся в Украине и уже будут под другим названием. И будут лететь очень хорошо, лаконично, четко по военным объектам в Российской Федерации. Главный военный объект это Ново резиденция фашиста Лили Путина. Или Валдай, это резиденция тот же фашиста Лили Путина. Мы посмотрим, что еще будет на Рублевке, да, или на храме вот этого, где хранится кепка Гитлера, да, там, и, и так далее, куда будут лететь. Я думаю, что главная точка должна быть мавзолей уничтожения беса, этого. пока не захоронен Ленин, кстати, он сейчас на реконструкции находится, его вывезли с мавзолея, тоже хороший знак, что все может закончиться. Пока Ленина не закопают, дух смерти и смертоносности будет исходить из Российской Федерации. Вот я уверен, как только закопают Ленина, Р Российская Федерация перестанет на кого-либо нападать и сразу рассыпется на мелкие запчасти. Первые выйдут из состава Российской Федерации Якутия, Чечня, Дагестан, Татарстан, ну и многие другие Конечно, Владивосток уже надоел ему, зачем ему Москва, когда он живет рядом с Японией и Китаем. Он там торговлю. Зачем все деньги отправлять в Москву, непонятно. И, и Дальний Восточный регион отколется и все. А Украина стала катализатором разрушения Российской Федерации. И вообще такой страны не будет в ближайшие 15 лет, пока Плутон находится в Водолее. Плутон символ смерти и разрушения той страны, которая находится под этим знаком зодиака. А знаки зодиака России – это водолей и скорпион. Скорпион – это символ смерти, разрушения, водолея, резких, неожиданных перемен и хаос. Поэтому такая планета смерти и разрушения как раз в этом знаке зодиака, а он там находится в ближайшие 15 лет, да, вот до 20 разрушит эту империю, последнюю империю. Еще ни одна империя не выходила после войны не после Первой мировой войны Австро-Венгерская империя разрушилась, Османская империя разрушилась после Второй мировой войны. Франция потеряла все свои колонии, Англия потеряла Великобритания все свои колонии. Ну а, конечно же, после Третьей мировой войны она же четвертая гибридная Российская Федерация потеряет все свои колонии и останется в масштабах Московской области. Как прекрасно это чувствовать наблюдатели. Це точно будемо чекати на саме такий сценарій, що все так і відбудеться, бажано звичайно в найближчий час. А друзі, я нагадую, що треба не лише чекати, треба ще обов'язково донатити на ЗСУ, на нашу перемогу. Адже хлопці та дівчата роблять щодня неймовірну працю, і ми маємо бути не лише вдячні, а ще й підтримувати їх фінансово. До цього вас закликаю. Окрім того, чекаємо ваших вподобайок, коментарів під випуском. Підпишіться на наш канал, на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски на нашому каналі. І, звісно, що бережіть себе. Побачимось! Аніже